Я недавно беседу имел с котом, так как кот в настроении был как раз. Он сказал, что нет никакого потом, лишь сейчас и здесь, только здесь и сейчас, что коты эту мудрость знают давно. Если ты спокоен, весь мир эскорт, что прекрасно просто смотреть в окно, что в коробках тайна, а в миске корм. Хочешь есть – поешь, хочешь спать – ложись, одолеют мысли, лицо умой. А девятая жизнь – лишь девятая жизнь, что-то вроде пятой или седьмой. Но потом, я воскликнул, потом-то смерть. Кот зевнул, небрежно махнул хвостом и сказал, живота умывая мех, ты забыл, что нет никакого потом.